Еще в планах на сегодня у меня 2 главы Откровения. Не весь текст, а может быть некоторые стихи. Эти 2 главы имеют описание одного образа. Образа, на который, думают многие толкователи, является самым сложным для понимания. Образ блудницы на имя Вавилон. Вообще книга Откровения имеет образы, и не все образы мы в точности понимаем все детали. Но суть, и идеи, и предостережения или наставления, которые они дают, они ясны. И я думаю, что так будет для нас, и когда мы посмотрим и увидим, что говорит Писание об этом Вавилоне. 17 глава Откровения. «И пришел один из 7 ангелов, имеющих 7 чаш, и, говоря со мною, сказал мне: подойди, я покажу тебе суд над великой блудницей, сидящую на водах многих. С нею блудодействовали цари земные, и вином ее блудодеяния упивались живущие на земле. И повел меня в духе в пустыню, и я увидел жену, сидящую на звере багряном, преисполненном именами богохульными, 7 головами и 10 рогами. И жена облечена была в порфиру, багряницу, украшена золотом, драгоценными камнями и жемчугом, и держала золотую чашу в руке своей, наполненную мерзостями и нечистотою блудодейства ее. И на челе ее надпись, имя, тайна: Вавилон великий, мать блудницам и мерзостям земным. Я видел, что жена упоена была кровью святых и кровью свидетелей Иисусовых, и, видя ее, удивился удивлением великим». Когда Иоанн видит этот образ, также в его сердце большое удивление, и, может быть, настораживающее удивление. Что же это может значить? Что он видит? Он видит женщину, которая сидит на звере. Зверь тоже страшный и ужасный, но о звере говорилось раньше, и видно было, что он представляет ту империю, которую воссоздаст дьявол в конце, и когда в ней воцарится Антихрист и будет править всем миром. Но до этого сказано, что жена, вот эта блудница, которая из века есть, она использовала свои чары, свои мерзкие чары, чтобы увлекать в свой грех, в свой разврат, прежде всего царей, там, как бы власти, политиков, да? Также говорится о том, какая она была на вид. В стихе 4 написано, что очень, очень разодетые в драгоценности всевозможные. Но, как противовес этому, помните, Писание говорит христианкам, чтобы скромно себя украшали не этим, да, чем украшена эта мерзкая женщина. Не этими драгоценностями. Она называется блудницей, и в стихе 5 сказано, что на ее лбе была повязка, на которой было имя. Вообще, у римлян женщины, которые занимались блудом, в этих местах, где они занимались, так они реально носили на себе, на лбах повязки своими именами, наверное, чтобы их легче запоминали. И эта женщина имеет это имя вот такое вот длинное имя. Вавилон Великий, мать. Вот всем этим блудницам и всякой этой мерзости, которая есть на земле. Также говорится в самом конце главы, стих 18. Ангел объясняет некоторые детали увиденного Иоанна и для нас. 18 стих. «Жена же, которую ты видел, есть великий город, царствующий над земными царями».
Ангел, толкуя образ этой жены, этой развратницы, называет ее городом. Это громадный город, который вот имеет влияние на весь мир. Первые верующие, церковь первых веков понимала этот образ жены как город, как представляющий город Рим. Потому что в стихе 9 тоже, когда объясняются детали, вот там есть вторая фраза: «7 голов, суть 7 гор». Рим также был построен на 7 горах, и считали, что этот... И тогда, когда они жили, это было очень похоже на это, потому что действительно был город, который всем правил, в котором было всевозможная концентрация всякого разврата, блуда, всевозможных извращений, и это все из Рима распространялось по всему миру. Как сейчас понимается, то есть можно понимать, что возможно это будет реальный какой-то город, который так будет настолько влиятельным. Некоторые думают, что это даже не столько город, сколько какая-то идеология мирская, даже как религия, обманывающая людей. Но он называется город Вавилон. Город Вавилон разрушен, его нет сейчас. Есть даже мнение, что, возможно, этот город будет разрушен, и он реально будет, и его будет использовать сатана для этого влияния. Но пока этого города нет. С другой стороны, кто-то думает, что, возможно, Европа, которая объединяется, вот она тоже имеет какие-то похожие в себе элементы, которые есть в этом Писании. Ее парламент, Европейский парламент имеет несколько зданий, и одно из них в Страсбурге, и здание в Страсбурге построено как недостроенная Вавилонская башня. Показывая тем, что вот они претендуют на эту вот как бы преемственность, да, вот Вавилона, который объединяет все народы, там было смешение языков. Вот она сидит тоже на водах, толкуется, что эти воды это многие народы, нации. Их объединяет, они над ними властвуют. Тоже само название Европа это имя женщин. Это имя женщин. Есть легенда, из-за которой назвали так уже целый континент, что Европа была якобы царская дочь финикийского царя. Она так понравилась богу Зевсу. Он хотел ее обольстить, чтобы ее владеть. И вот просто принял образ быка, схватил ее и увез ее в направление к современной Европе, на остров Крит, чтобы там с ней совокупляться. И у меня есть дома монетка 2 евро, и на этой монетке изображена вот жена, которая это как Европа на быке. Мы можем не знать как бы детали, что точно оно значит, но говорится о том, что это то, что несло и несет в себе этот соблазн и разврат, пропагандируя образ жизни безбожный. Кстати, тоже сегодня Европа становится больше таким вот местом, да? Вот как бы постхристианская Европа. Не знаем, сколько Бог даст жизни, как еще будет, может, там еще будет пробуждение. Дал бы Бог. Но у Бога свои планы. Но давайте стих, это будет 12 и 13. Когда описан этот зверь, на котором она сидит, его детали этого зверя. 10 рогов, которые ты видел, суть 10 царей, которые еще не получили царство, но примут власть со зверем, как цари на 1 час. Вот она на нем сидит, но еще не наступило это время, да? Когда, как сравнивая с книгой Даниила, эти пророчества, и вот книга Откровения, то видно, что это империя, которая под дьявольской какой-то силой будет возрождена, похоже, что будет как бы обновленная или восстановленная Римская империя, как 10 частей, 10 государств объединятся, стремлясь сделать одну систему, одно государство, стих 13.
эти 10 царей, они имеют одни мысли и передадут силу и власть свою зверю. 10 царей, они объединятся и решат кому-то одному из себя отдать всю эту власть. И этот один, это будет тот антихрист, о котором говорится, что этот зверь, который будет давать начертания, требовать поклонения. Но в какой-то момент времени вот это будет вместе, вот этот зверь и эта женщина, как бы они заодно вроде бы. Они делают одно дьявольское дело. Но в какой-то момент времени, смотрите, стих 16. 10 рогов, которые ты видел на звере, сии возненавидят блудницу и разорят ее, и обнажат, и плоть ее съедят, и сожгут ее в огне, потому что Бог положил им на сердце исполнить волю Его, исполнить одну волю и отдать царство их зверю, доколе не исполнится слова Божья. Эти цари, которые вот отдадут власть зверю, у них будут свои мотивы, почему она им будет как бы опротивить и начнет им мешать. Почему не решат ее или этот город уничтожить. Но Бог говорит, хотя они это будут делать своими мотивами, но Бог говорит, я это сделаю свою волю просто их руками. Они это не понимают, не поймут. Я сделаю так, что зло будет наказывать зло. И это будет моя воля, потому что она достойна такой вот участи, достойна наказания, достойна сожжения. И ее же как бы отвергнуть и сожгут свои же, или теми, с кем она ранее блудила. Показывает еще раз, что как бы ни были события сегодняшнего дня или будущего, как бы тьма не сгущалась, Бог ведет историю к своему концу, и у Бога есть свой план, и Божьи намерения сбудутся. Ну и, может, пару стихов из главы 18. 18 глава как послесловие к тому, что произошло этот суд над этой блудницей. Стих 4, 18 главы. «И услышал я иной голос с неба говорящий: выйди от нее», то есть из среды этой блудницы, «выйди от нее, народ мой, чтобы не участвовать вам в грехах ее, и не подвергнуться язвам ее, ибо грехи ее дошли до неба, и Бог вспомянул неправды ее». Это Бог говорит раньше, говоря, вот какой будет суд над этой блудницей. Он говорит, своими говорю, вам и говорю, что вы вышли от нее, потому что тот, кто будет с ней соединен, тот будет соединен с теми бедами и карами, которые на нее будут излиты, и наказанием, которое она получит. Выйди из нее, народ мой. Мы можем не понимать все то, что кем есть эта блудница. Возможно, скорее всего, оно будет понятно только тем людям, которые это будут переживать, в то время, которое будут переживать. Но что она собой представляет? Она собой представляет систему или идеологию, или как центр мира, который работает на то, чтобы грех усиливался, на то, чтобы люди жили безбожно. Это воплощение мирских ценностей, безбожных, греховных в ней. Интересно, что, помните, начиналось описание, идите, покажу суд над великой блудницей. Это вот слово «великая блудница», у кого есть возможность, можно посмотреть греческие слова. Слова «великая блудница». Там есть два слова, они звучат примерно так. Мегаспорн. То есть мега – это крайне большая, а блудница – это порн. Так звучит на греческом. И вот все то, что с этим словом связано сегодня, да, все это разврат, который пропагандируется, мы понимаем, откуда он. Вот этой блудницы. И выйти из нее, я понимаю, это означает не просто где-то поменять место жительства. Это граница в сердце. Потому что если, говоря о разврате, то
включил кнопочку, и он может быть у тебя перед глазами. И нажал какую-то клавишу, он у тебя перед глазами. Но Бог говорит, выйдите от нее, вы не можете с этим соприкасаться. Это мерзость, это грех, и те, кто к ней соприкасаются, будут наказаны. Но судом над этой блудницей, которая, вот еще раз, живя в разврате, пропагандируя разврат, Господь предостерегает нас, чтобы, живя в мире, мы были не от мира. Жили по-божьему, а не так, как живет этот мир. Ну и половина главы 18, это идет как плачевная или похоронная песня людей, воздыхающих о гибели этой блудницы. Давайте первый стих и последний из этой песни, из этого повествования, 9 и 19. «И восплачут, и возрыдают о ней цари земные, блудодействующие и роскошествующие с нею, когда увидят дым от пожара ее». 19. «И посыпали пеплом головы свои, и вопили, плача и рыдая, горе, горе тебе, город великий, драгоценностями которого обогатились все, имеющие корабли на море, ибо опустел в один час». Большое рыдание, громадный траур, много слез. Но читая даже ее полностью, эту песню, будет видно, что они плачут не столько за нее, не столько им жалко, потому что они ее любили, а потому что вот потеряли какие-то свои греховные прибыли, которые не могли иметь через это. Потому что она им приносила какую-то пользу или выгоду. Вот из-за этого плачут. Плачут из-за того, что такие сокровища были, которые в ней находились, уничтожены. Жалко, что все пропало. Вот за что плачут. И как контраст. Это, наверное, последний стих сегодня, стих 20. «Веселись, всем небо, и святые апостолы, и пророки, ибо совершил Бог суд ваш над ним». Вот когда этот суд происходит, на земле траур небывалый, да, плачут все политики, все цари, все правители. А на небе сказано, а на небе веселье и радость. Вот какой контраст в жизни, в ценностях, в том, что происходит. Если для одних это радость, для других это траур и боль. Сказано, веселись всем небо. Когда Бог наказывает грех. Когда Бог наказывает за пролитую кровь святых. Давайте еще 24 стих. Еще раз, вот. Почему так веселиться? И в нем найдена кровь пророков и святых, и всех убитых на земле. Вот, это не просто разврат и блуд, и просто обогащение. Оно было также связано с тем, что просто она была главным инициатором, чтобы верующие были убиваемы или гонимы. Две главы повествуют о очень таком, сказано, когда купцы плачут, и цари плачут, видно, в таком вот очень небывалом городе. Но Бог говорит, в этом правда, в этом радость. Это путь греха. В конце книги Откровения, через пару глав, будет совсем другой образ, совсем другой город. Это был земной Вавилон, вот, мать, блудница. Будет образ небесного Иерусалима, святого города. Совсем другой образ, совсем другие предназначения. Да? И Бог как бы говорит, вот эти два города, как и два образа жизни. Вот тот город, который строит дьявол, заманивая всех туда. Но он строит этот город не для спасения, а для погибели. Он тянет людей в погибель. То есть, цель его привести этот Вавилон в погибель вместе с ним. Вот тот город, который строит Господь на небесах.
цель его спасения. Чтобы мы в своем земном хождении имели этот ориентир или цель на тот город, который в действительности не будет разрушен, который будет вечно сиять, где будет вечная слава. Чтобы Бог дал нам, чтобы мы были верны Ему, и мы там были. И по Божьей милости пусть Бог даст, чтобы мы там и были. Аминь.